Ну что, кто первый? Будем убивать. Ну, еда забрали тоже. Это конфеты, не помало, влажные шалфетки. То есть ограбили вас? Да. Ну, день был, где-то начало десятого утра. Мы убежали, заховали. Они начали, даже ворота там есть, дырки. Ворота были закрыты. обычно, ну, в твоем живем, ворота закрыты. И начали стрелять. Ну, ну короче, я выхожу, весь семья вышел, они в семье, там два стоит автоматом, за семьей стоит. А мне говорят, пошли. Кто хозяин? Я говорю, я ведем. Вот это все перестройки, там, ну, там, то курятник, да, конечно. Везда они проверили. Пошли хата. Открываю, я, они хаты под кроватом, ну, тумбочки, везде все, короче, проверили, никого не нашли. Будем ехать с нами. Куда? Ну, центр. Дети плакали, холодно. Я говорю, ну мужики пускай пойдут. Ну куда дети и женщины? Ну ладно, пускай женщина остается. Пошли. Ну, я был с рядом. Один короче автоматом нас привели. Туда сельские рады. Ну, захожу я туда. Ну там, кроме у нас еще было человек семь, по-моему. Ну что, до нас там где-то они ловили. И все. Ну там потом они по той улице собрали, где-то человек 20 мужиков. Тоже перевезли туда. Ну, сидим. А там когда первый раз нас перевезли туда, там женщины были, дети были. Ну, потом они что-то у них там душа мягче стал. Детей и женщин оттуда отпустили остался на мужики, Ну, начали читать они. Зачем вы нам трогали, кто там блоку поставил? Короче, если бы на нас не стреляли, бы мы вообще с не зашли, бы мы пошли бы. Ну, может, все молчат, Ну, нет, А что им ответишь? Они автоматом стоят, пихнешь Говорил, говорил, говорил. говорили, мы идем в ваше правительство, короче. Ну что, все молчат. Ну что, кто первый? будем убивать. А там пацан стоял, тоже у него такой, ну, лицо такое, он смешноватый. Что ты такой пьяный? Он говорит, да нет, ну пошли. Вывели его туда там за клуб. Ну, там внутри там, ну, слушал два стрела. не знаем куда, что. Ну, слушали же, бух-бух. А потом то, что вел его, заходит, а то вот пацана нету ему дома, наверное, убили. Да, телефоны всех забрали. У нас телефон кармана не был, дома был. Но у нас телефон оставались дома. А то, что там около телефона на руках, все позабрали. Ну, отдадим, отдадим. Короче, ну что, мы там больше часа так были. Потом они говорят, мы сейчас вас отпустим. Мы уйдем, говорят, да, через 15 минут выходите, идите. По домам только не скажите, какое направление мы пошли, потому что вернемся, обживем ваши дома. Через час, когда они уходили, солдат их не возвращается ко мне. Хозяин, хозяин, я опять иду. Да руки не надо поднимать. На, говорит, дает мне пакет телефона. Жалко, говорит, через танк проехать. Хочешь, отдай, хозяин вам. Хочешь, что хочешь, то делай. Я, его, конечно, отдам. Другой день подъезжает пять вот БМП. Ну, они приехали, там в центре сели, там ну, что-то искали. Ну, короче, ему сказали, хозяин магазина тут живет. Но они хотели разломать там, ну, замки хорошие, так дергали. Ну, наверное, не смогли или пожалели, я не знаю. Там ваши магазин, я говорю, да. Нам надо теплые одежды, короче, ну, того своего ему много чего надо откроешь или мы сам откроем? То я говорю, что мы я перед открою. Я говорю, холодно пойду свои. Еще были возьму. Думаю, ну, ПМП сидит сверху. А он говорит, у нас есть легковый машин. Ну, он за стоит, я не заметил. Ну, там кого-то они взяли, короче, отняли или взяли, но он сам отдал. Ну, поехали мы, магазин открыли. Короче, им надо там теплый ну, подштаники, там, хоть женские, хоть мужские, любой, любой размеры, майки, трусы, носки, туалетные бумага, зубные пасты, зубные щетки, там, воды, минералки, там, конфет Ну, короче, все, что им надо. Я же там, они семь человек, я один, я все равно платить не буду. Писать я не писал, мне даже писать хотел бы, руки не держал в ручке. Ну, Перевезли меня, высадили, поехали. Вот это. То есть ограбили вас? Да. Тот человек, которого они якобы вывели, он живой или они его действительно расстреляли? Когда вы живой, живой. Он потом зашел, живой. Ему сказали два раза около уши пистолетом. Он живой. Пробили вам да, окна, да, да, стены, да пробили. Да. Точка нашел тут кирзу, пули вот. Это от окно. Вот это битое окно. Три недели назад, что ли, под сюда снаряд упал. Это много чисто, тут ни одна дырки не было. Это, допустим, снаряды, там, все такие. Так а ваш магазин где был? На втором этаже или на первом? И в втором, и первом. Мы просто убрали товар Я yeah. тут кленкой замыл временно. Вот Стекловидные все пробиты. Я пошел купил пеленку. Это товарищ все снял сюда. Я открою посмотрим А что вы продавали в основном? У нас ну, промпрод, нахвостовары. Вот это все они у вас забрали, да, что было на пол? Нет, все не все они забрали. Они забрали то, что им надо. Ну, все остальные люди скупились. Мы уже что торговали, там, метели. Там. Они забрали вот тут, основной этот товар, забрали, даже пустые ведра они брали, им надо было. И тут там ну, еда они брали тоже, это конфеты, туалетная бумага, влажные салфетки. Одежду оставили? Одежду они брали, это же почти потому что там женские, это им не надо. Одежду они хорошие, даже теплые волосы они брали.

А если нет, то никто не скажет, там или получай, там, или что-то, чего-то, если через кого-то узнал. А так сюда никто не заезжает из там, волонтеров каких-то или еще кто-то? Никогда? Как вот это начался, воды возили, питьевые воды Ну так, прямо бочка крана открывают, кто хочет, ведро, два. А такой, нет. И один раз из Ингуса привезли, 300 хлебина бесплатно выгрузили в магазин, ну, раздавал людям, кому сколько надо, переходили. Вот, берите, берите. Открывал магазин, не специально не знаю. А потом больше нет. Ну так, то, что волонтеры, ну, первый робот 300 хлебина отдал, людям я сказал, деньги не надо. Я раздал, кто хотел, добрал. Магазин думаете восстановить? Ну, если все будет хорошо, а что не остановить? Ну, там стекло, там, если даже стекла не найду, заложу. Тут тоже был, когда, мы его купили, тут тоже был сплошное стекло. Я до половины их сам слаживал кирпичом. Ну, вверху свет хватает. Ну, тут, ну, сейчас свет нету, свет. Ну, а что делать? уже по моим годах, мне 63 года, ну, пенсия не дают, там, три года, даже не хватало меня. Ну, пенсия не дают. ну, так... Помогаю жена. С чем-то надо жить. А людей сейчас э -э не масс. Или уехать. если всего, если почитать, человек 10 не найдет. Дай Бог, чтобы стало мир. Ну, все установить. Жить, работать, помогать детям. Такие планы.